У тебя есть? Есть! Твоя ответ. Что придумал? Не забудь. Мне. Да. Умри! Глазами, Сюнин. Здесь мне точно не рады.
наверху. Thank you.
Пиво пей у огня, по льду скользи. Коня купи тощего, меч закаленный. И будь своей долей доволен.
зеркалки и махалка. Die Mengen sind ich sie gefunden, guten Latten, Galblatt. Чем ты занимаешься в такой глуши? Приветствую. Я Чет Озадаченный, самый блистательный и лихой из загадочников. Хочешь потягаться со мной? Победишь, получишь пирог. За пирог я решу любую твою загадку. Голова моя кована, изранена, вся блестит. Я кладу в рот то, что дают мне. Куют железо. А рот — это, может быть, замочная скважина? Ключ и замок? Чудесно! Ты так догадлив, но... Это не все. Видал я в таверне поющий предмет странной формы. Снизу клюв он имел, а стоял на ногах, что ходить не умели. Поющий предмет? Музыкальный инструмент? Мешок, который воет и поет через трубки? Волынка! Верно! Загадка непростая лишь для самых острых умов. Теперь последняя. Все накрываю пологом слез, когда шествую по земле. Деревья трясу я, с ветвей дрожащих сбиваю плоды. Дождь накрывает землю, а от грохота грома с молнией желуди падают с ветвей. Гроза! О, да ты сметливее, чем лисица! Ты распутал все мои загадки. За такое и трех пирогов мало. Увы, у меня нет ни одного. Значит, пирог — это ложь? Не сердись. Вот достойная награда за твою смекалку. Прощай, Чет. Спасибо, что развлек загадками. Посиди еще, я много сочинил. Наскучит ли людям когда-то играть словами? Умрут ли загадки Англии со мной?
свободы. Почувствовать, как ветер трепчет мои локоны. Как солнце ласкает пышную грудь. Я от цветов не откажусь. Светлых, как солнце. Но тут волки. Я слышу, как их исправить. Может, найдут цветы, и она откроет дверь. Что ты заманил меня в дом? Говори, зачем? Мимо уже давно никто не проходил. Я хотел убедиться, что ты зайдешь в гости. Притворившись прекрасной юной девой? Мама рассказывала мне сказки о забытом короле, о мече, что поднимался из глубин озера. Там часто была и прекрасная дева, сидящая взаперти. Ее образ покорил меня. Он куда романтичнее жалкого мужчины, тихо ждущего своей смерти. Печальная история. Но где же твоя мать? Она умерла 3 года назад. Спит под любимыми цветами. Я хотел уйти, но не могу оставить ее. Твоя мать не хотела бы видеть тебя таким. Оставь этот дом скорби. Верно. Она всегда была счастлива. Смеялась и пела. Моя грусть разбила бы ей сердце. Я не позволю мыслям о прошлом сковать мой дух. Узнаю, чем можно заняться в деревне. Встречу девушку и заведу детей. И расскажешь им сказки о магах, героях и девах. Спасибо за то, что показываешь мне лучшую жизнь. Вот, возьми. Мне больно смотреть на вещи матери. Надеюсь, ты сможешь найти то, что ищешь. Прощай. На сердце немного теплее.
той стороны. Если меня узнают, будет плохо.
Покажи, что там впереди. Изнемогаю от ожидания. Когда же он придет? Богу совершенно плевать на твою любовь. Как насчет серебра? Я готова щедро вознаградить тебя за веру в настоящую любовь. Тебе не вовлечь меня в свою затею, ведьма. Я кое-что знаю о любви. Правда? Или слышишь звон моего серебра? А это важно? Нет. Ведь теперь даже детишки здесь называют меня старой девой и ведьмой. Так тебе нужна защита от детишек? Хватит презрения. Мы с возлюбленным обвенчались в тайне. Но его отец против нашего союза. Ты похитишь мою любовь у всех на виду. Его дом недалеко, среди красных цветов. Постой-ка, похищу? У моего возлюбленного рыжие волосы, и не убей его отца. Негоже портить праздник. Приготовлю ему курицу или похлебку. Что лучше? Дом среди красных цветов. Верно, ее возлюбленный там. Я от твоей возлюбленной. А ты кто? Да, продолжай. Нам нужно обмануть твоего отца. Стой! Что? О чем ты? Я ужасный Эйвор. Похищу твоих сыновей. Храни нас, святые! Язычники пришли по наши души! Что происходит? Оставь меня! Ты падешь под моим натиском!
Прошу. Нет. Молодец. Продолжай. О, больно. Скоро ты будешь с ней. Прошу, аккуратно положи его. Кто ты? Что происходит? Тише, любимый. Все хорошо. Стой, так он любит тебя? Или нет? Полюбит. Я следила за ним много месяцев. Он почувствует пламя моей любви. Благодаря тебе. Ты следила за мной? Это так... Странно и подозрительно. Романтично? Ты зашла так далеко ради меня? Это будет в моей душе интересное желание. Благодарю. Возьми награду и оставь нас. Что ж, милый, вспаши мое поле. Оно заждалось тебя. Боги, что это за жуткий звук? Моя кожа была бледнее тумана, роса в волосах, в глазах укоризна. Но ты была так прекрасна. Прошу, любовь моя, прости. Я не могу есть, не могу спать. С кем ты говоришь? Здесь никого нет. Мы теперь вместе, родная. Ты всегда со мной. Шепчешь мне на ухо, будто легкий ветерок. Откуда доносятся эти завывания? Будто сами стены рыдают от горя. Ты дохнул на нити, и они порвались. Ее нет. Прах и кости! Прах и кости! Твоя совесть нечиста. Она воняет синей гниющей плоти. Нет! Что? Он убил возлюбленную. Значит, совесть свела его с ума.
Медведи, вы пожалеете, если меня съедят? Кто воспоет ваши деяния? Господи Боже, помогите! Зачем тебя связали? Всего лишь результат легкого недопонимания. Позволь узнать твое имя. Ты избавитель. Эйвор из клана Ворона. Теперь ты свободна, так что ступай куда хочешь. Постой, разреши спросить. Этот медовый голос... Это мощь в каждом движении. Ты же воин, так ведь? Одинокий парус, бороздящий море невзгод. Чу, что это на горизонте? Приключения. Нас свели сами звезды. Я увеселительница Асвик Сладкозвучная. Слышал про меня? Неважно. Отныне ты моя муза. Я пойду с тобой и опишу твои подвиги в стихах. Так стихов не выйдет, Эйвор. Сделай что-нибудь. Что угодно. Я никогда бы так не смогла. Несется Эйвор, как стрела. Когда Эйвора не остановить... Просто невиданная прыть. Когда беды раздастся поступь, Эйвор оцепенеет просто. Я никогда бы так не смогла. Несется Эйвор, как стрела. Так стихов не выйдет, Эйвор. Сделай что-нибудь. Что угодно. Эйвор целится из лука. Ждет кого-то злая мука. Эйвора не остановить. Просто невиданная прыть. Когда беды раздастся поступь, Эйвор оцепенеет просто. Я никогда бы так не смогла. Несется Эйвор, как стрела. Правда, Эйвор все гребет. Как водичка. И ничуть не пусто. Так стихов не выйдет, Эйвор. Сделай что-нибудь. Что угодно. Эйвор.
Ивара не остановить! Просто невиданная прыть! Тогда беды раздастся! Перестань ходить за мной! Ни в коем случае! Ведь благодаря тебе я пригубила из чаши вдохновения! Ты теперь вся моя жизнь! Хватит! Не могу больше слышать твою болтовню! Вчера я голодала, а сегодня будет пир! Прощай, Эйвор из клана Ворона. Я не забуду твоих подвигов. Спасибо, только уходи, молю. Прощай, храбрая муза. Быть может, мы свидимся вновь? Боги, только не это.